Есть очень много страшного на свете. Хотя бы сумасшедшие дома, хотя бы изувеченные дети, или в города забредшая чума, или деревень пустые закрома. Но ужасы ты затмеваешь эти, проклятье родины моей, тюрьма. О, как ее росли и крепли стены, в саду времен чудовищный побег, какие жертвы призраку измены ты приносить решался, человек. И нет стекла, чтобы разрезать вены, ни бритвы, ни надежды на побег, ни веры для того, кто верит слепо, упорствуя судьбе наперекор, кто счастлив тем, что за стенами склепа родной степной колышется простор скупой водой, сухою коркой хлеба. Он счастлив, не убийца и не вор. Он верит ласточкам, перечеркнувшим небо, оправдывая ложный приговор. Конечно, страшны вопли дикой боли из окон госпиталя день и ночь. Конечно, страшны мертвецы на поле. Их с поля битвы не уносят прочь, но ты страшней. Безвинная неволя тебя, как смерть, нет силы превозмочь. А нас еще ведь спросят, как могли вы терпеть такое? Как молчать могли? Как смели немоты удел счастливый заранее похитить у земли? И даже в смерти нам откажут дети, и нам еще придется быть в ответе.